Jayong Vishnupad Paramahamsa Parivrajaka Acharya Ashto Tarasada Sri Srimad Srila A.C. Bhakti Vedanta Swami Prabhupade Ki Jai Grantaraj Shrimad Bhagavatam Ki Jai Gaur Premanande Haribo Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 Shrimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 2, Text 18, Translation and Commentary by His Divine Grace Srila A.C. Bhakti Vedanta Swami Prabhupade, Founder Acharya of ISKCON. Шримад Бхагаватам, 51 глава, 2, текст 18, в переводе с комментариями Его Божественной милости Аче Бхакти Веданта Свами Прабхупады, Ачарья, основателя ИСККОН. Нашта праеш бхавадрешу Нитям Бхагавата Севая Bhagavatutama shloke Bhakti bhavati naishtiki Nashta prayesh vabhadreshu Nityam bhagavata sevaya Bhagavatutama shloke Bhakti bhavati naishtiki. I'll just go into the translation because we're short on time. By regular attendance in classes on the Bhagavatam and by rendering of service to the pure devotee, all that is troublesome to the heart is almost completely destroyed, and loving service unto the personality of Godhead, who is praised with transcendental songs, is established as an irrevocable fact. Благодаря регулярному посещению лекций по Бхагаватам и служению чистому преданному, все, что вызывает тревогу в сердце, почти полностью уничтожается. И тогда любовное служение Верховному Господу, воспеваемому в трансцендентных песнях, становится необратимым. So, please don't mind. I'll just give, maybe you can all get together and read that, and then he can read in Russian. Otherwise, we only have half an hour for class left, and half the time goes in the translation also. So, yeah, if you want to read, you can see the English. So please read the Russian one. Комментарий. Здесь предлагается средство, с помощью которого можно устранить из сердца все, что мешает продвижению по пути самоосознания. Это средство общения с Бхагаватами. Есть два типа Бхагават. Книга Бхагаватам и преданные Бхагаватам. Оба Бхагавата – действенные средства, и их обоих, или каждого в отдельности, вполне достаточно, чтобы устранить все препятствия. Преданные Бхагавата и книга Бхагавата фактически одно и то же, потому что преданный Бхагавата строит свою жизнь по книге Бхагавате, изобилующей сведениями о личности Бога и Его чистых преданных Бхагаватах. Книга и личность Бхагавата тождественны друг другу. Преданный Бхагавата – непосредственный представитель Бхагавана, личности Бога. Поэтому, доставляя удовлетворение преданному Бхагавате, можно обрести то же благо, которое приносит изучение книги Бхагавата. Человеческим разумом невозможно постичь, каким образом, служа преданному Бхагавате или книге Бхагавата, можно постепенно продвигаться по пути преданного служения. Но Шрила Нарададев, который в предыдущей жизни был сыном служанки, объяснил, как это происходит. Его мать прислуживала мудрецам, и таким образом он тоже познакомился с ними.
И благодаря уже одному тому, что он, сын служанки, общался с ними и принимал остатки пищи, отведанной мудрецами, он получил возможность стать великим преданным Шрилой Нарададевой. Таковы чудесные последствия общения с Бхагаватами. Чтобы действительно понять, как оно воздействует, нужно отметить, что такое искреннее общение с Бхагаватами гарантирует человеку обретение трансцендентного знания. А это, в свою очередь, приводит к тому, что он утверждается в преданном служении Господу. По мере продвижения в преданном служении под руководством Бхагаваты, человек все более утверждается в трансцендентном любовном служении Господу. Следовательно, послания книги Бхагавата должны быть восприняты от преданного Бхагаваты, и сочетание этих двух Бхагават поможет преданному неофиту успешно прогрессировать. I have very little time to discuss the importance of Shrimad Bhagavatam and the pure devotees and the progressive lives of the devotees. У нас очень мало времени для того, чтобы обсудить вот эти темы Шримад Бхагаватам и личность преданного Бхагаваты в жизни преданных, которая прогрессирует в преданном служении. It's a great subject which cannot be fully covered even in millions of lifetimes of discussion. Это очень обширная тема, которую трудно исчерпать до конца, даже если обсуждать ее миллионы и миллиарды жизней. The very life of a devotee is called Bhagavat Jivan. Жизнь преданного называют Бхагават Дживан, Which means literally the life of a devotee. что в переводе буквально означает жизнь преданного. And also means the life dedicated to Bhagavat. Также это означает жизнь, посвященная Бхагавату. Bhagavat means that which is in relationship to Bhagavan. Бхагават — это то, что связано с Бхагаваном. And particularly the Shrimad Bhagavatam is non-different from Bhagavan Sri Krishna. В особенности, Писание Шримад Бхагаватам не отлично от Бхагавана Шри Кришны. All the Vedic literatures are non-different from Krishna. Все ведические писания не отличны от Кришны. Everything in existence is non-different from Krishna. Вообще все творение не отлично от Кришны. But particularly the Shrimad Bhagavatam is identified as being non-different from Krishna. Но в особенности говорится, что Шримад Бхагаватам непосредственно не отличен от Кришны. And Prabhupada writes in his commentary that by carefully studying Bhagavatam, one can see Krishna in the very pages of Bhagavatam. И Шрила Прабхупада в одном из комментариев пишет, что изучая Шримад Бхагаватам, человек может непосредственно увидеть Кришну на его страницах. And one can get the same benefit from studying Bhagavatam as if from being in the direct association of Krishna. Изучая Бхагаватам, человек получает такое же благо, как непосредственно общаясь с Кришной. Because the Bhagavatam is Krishna. Поскольку Бхагаватам — это и есть Кришна. It is Krishna in book form. Это Кришна в форме книги. Krishna swadhamo bhagate dharma jnana debisaha kalo nashta drishamesha purana kaudhanodita. Krishna left this world, and with Krishna go religion and knowledge. Кришна оставил этот мир, и вместе с ним этот мир покинули религии и знания. But he has remained in this world in the form of Shrimad Bhagavatam, Но он остался в этом мире в форме Шримад Бхагаватам, which is like the sun that gives light in the darkness of Kali Yuga. который подобен солнцу, рассеивающему тьму Кали-юги. There are many verses in the Bhagavatam itself describing the glories of Bhagavatam. В Бхагаватам очень много текстов, которые описывают славу этого писания. The first verse of Bhagavatam describes what is the subject matter. В первом тексте Шримад Бхагаватам описывается предмет Бхагаватам. The subject matter is Bhagavan, the absolute truth, Param Satya, Sri Krishna, Vasudeva. И предметом Шримад Бхагаватам является верховная личность Бога, Парам Бхагаван, Васудева, Кришна. And the second verse of Bhagavatam describes why this book is particularly important to describe Krishna. И во втором тексте Шримад Бхагаватам описывается, почему эта книга столь важна для того, чтобы понять Кришну. All the Vedic literatures describe Krishna. Все ведические писания описывают Кришну. Vede Ramayane Chaiva Purane Bharate Tata Adav Ante Chamadhe Cha Hari Sarvatra Giyate. All the Vedic literatures, beginning, middle to end, the Puranas, Mahabharata, Ramayana, Vedas, they all describe only Krishna. Все ведические писания, Махабхарата, Рамаяна, Пураны, Itihасы, все они от начала до конца описывают Кришну. But why the Shrimad Bhagavatam then is particularly important, that is described in the second verse of Bhagavatam. Но в чем особое значение Шримад Бхагаватам в этом отношении,
как раз описывается во втором тексте Бхагаватам. That dharma projita kaitava atra. In this Shrimad Bhagavatam, cheating religion is completely kicked out. Там говорится, что Шримад Бхагаватам отвергает лжерелигию. Cheating religion, that means descriptions of dharma, artha, kama and moksha without clearly delineating the actual purpose of life, which is to attain love of Krishna. Лжерелигия — это описание камы, артхи, дхармы и мокши, без описания преданного служения, поклонения Верховному Господу. Therefore, this Bhagavatam can be appreciated by those who are paramo nirmatsaranam satam, those who are saintly persons completely free from envy. Поэтому Шримад Бхагаватам особенно дорог святым личностям, которые полностью свободны от зависти. Krishnadas Kaviraj Goswami analyzes that this, among the cheating religions, the desire for liberation, that is the worst. Кришнадас Кавираджа Госвами говорит, что среди вот таких кайтава дхарм, лжерелигий, очень сильно наблюдается тенденция к освобождению, к мокше, к обретению мокши. Although that is considered by many followers of the Vedas to be the ultimate principle of Vedic knowledge to attain liberation. В действительности достижение освобождения мокши является конечной целью для большинства последователей Вед. There is still envy of Krishna. Тем не менее, здесь присутствует зависть к Кришне. In those who aspire for impersonal liberation. У тех, кто стремится к безличному освобождению. So therefore, among all the four kinds of cheating, the worst is the desire for liberation. И поэтому худшим видом обмана лжерелигии — это как раз стремление к такому освобождению. Because this desire for impersonal liberation makes the Krishna bhakti vanish, spoils it completely. Поскольку стремление обрести безличное освобождение полностью убивает Кришна Бхакти, преданность Кришне. So in Shrimad Bhagavatam there is no discussion of dharma, artha, kama or moksha devoid of the actual principle of life, Bhagavat Jivan, which is Bhagavat Seva, service to Krishna. В Шримад Бхагаватам вы не встретите описание дхармы, артхи, камы и мокши, которое не связано с преданным служением Господу. Therefore, although all the Vedas describe Krishna, this is Vedyam Vastavam Atra Vastu. This is the actual description. This is the actual essence of the Vedas. Поэтому все писания признают, что Шримад Бхагаватам — это суть всех ведических писаний. Therefore it is Shivadam Tapa Trayan Mulanam. It is all auspicious. Поэтому Бхагаватам всеблагой. And it uproots the attachment to the three modes of material nature. И он искореняет из сердца человека привязанность к трем гунам материальной природы. Whereas the Vedas, if generally when they're read, what is the effect? That Traigunya Vishaya Veda, that they tend to entangle one more in the modes of material nature. Тогда как сами Веды, они наоборот запутывают человека в этих трех гунах материальной природы. Then Shrimad Bhagavate Mahamuni Krite. This Shrimad Bhagavatam was compiled by Mahamuni Vyas. Там говорится, что этот Шримад Бхагаватам был составлен Махамуни Вьясой. Now, of course, Mahamuni Vyas, he compiled all the Vedic literatures. Безусловно, Махамуни Вьяса составил все ведические писания. So, why is that particularly mentioned here? Почему же особенно подчеркивается это и здесь? That Prabhupada gives the reason that this is compiled by Vyas in his maturity. Но Шрила Прабхупада здесь отмечает, что Вьясадев написал Шримад Бхагаватам в пору своей духовной зрелости. After he had compiled all the Vedic literatures. После того, как он составил все ведические писания. And still felt dissatisfied. И, несмотря на это, ощущал неудовлетворенность. Then taking direction from Narad, from his guru Narad, then he compiled the Shrimad Bhagavatam. После чего он принял наставление своего духовного учителя Шрила Нарада Девы и составил Шримад Бхагаватам. Then Kingva Parai, what need is there to study so many different literatures? И какой смысл изучать какие-то другие писания? Because the actual effect of studying all the Vedic literatures is attained simply from studying Shrimad Bhagavatam. И просто изучая Шримад Бхагаватам можно достичь цели изучения всех вед. What is that effect?
И какова эта цель, каков результат? King Vapara Ishvaro Hridayavarudyate. The Supreme Lord is manifested within one's heart. В результате Верховный Господь проявляется в сердце человека. Ishvaro Hridayavarudyate Sadhyo. What is the last words? Takshanat. Immediately that effect is there. Sushushana, that word Maharaj was explaining. Those who hear submissively, then the Supreme Lord is without delay. The Supreme Lord is manifested within their heart. Тот, кто смиренно внимает посланию Бхагаватам, то в сердце того сразу же проявляется Верховный Господь. So this is a general description of the Bhagavatam at the beginning of Bhagavatam. И вот это описание величия Бхагаватам, которое приводится в начале Шримад Бхагаватам. There are many verses within the Bhagavatam itself extolling the glories of Shrimad Bhagavatam. Также есть много других текстов, шлок из самого Бхагаватам, которым прославляется величие этого писания. Sarvavedeti hasanam saram saram udahritam. This is the extracted essence of all the Vedas and the histories. Это квинтэссенция всех вед, всех писаний. At the end of Bhagavatam, the glories of Bhagavatam are again described. И в конце Шримад Бхагаватам опять описывается величие этого писания. At the beginning it said that the Bhagavatam is very dear to those who are free from envy or Paramahamsa Vaishnavas. В начале Шримад Бхагаватам говорится, что это писание очень дорого тем, кто полностью свободен от зависти, великим преданным Парамахамсам. Kirtan is having its effect. Вот мы видим налицо эффект киртана. Yagyat bhavati parajanyaha. From yagya comes clouds. Облака появляются в результате яги, из облаков появляется дождь. So the same thing is stated at the end of Bhagavatam more explicitly. То же самое более подробно говорится в конце Шримад Бхагаватам. Shrimad Bhagavatam Puranam Amalam Yad Vaishnavanam Priyam. That this Shrimad Bhagavatam is the spotless Purana, that means free from discussions of Dharma, Artha, Kama and Moksha. Там говорится, что это Пурана, Шримад Бхагаватам, это безупречная Пурана, то есть Пурана свободная от описаний Дхармы, Арти, Камы и Мокши. And thus is very dear to the Vaishnavas. И поэтому это писание очень дорого вайшнавам. Yasmin Paramahamsam Ekam Amalam Gyanam Parangiyate. Within this book there's no knowledge of any material subject, but there is the subject matter which is very pleasing to and recited by Paramahamsa Vaishnavas. В этой книге нет описания каких-то материальных предметов, материальных тем. Здесь описывается только то, что очень дорого великим преданным Парамахамсам. Atra jnana viraga sahitam naishkamyam avishkritam. Here there is discussion of transcendental knowledge, Здесь описывается трансцендентное знание, detachment from this material world, отречение от материального мира, which teaches us, which leads us to act in this world in a way that we will not be attached to it. и что учит нас тому, как жить в этом материальном мире, не привязываясь к нему. Therefore, yad strinvan. Therefore, we should always hear Shrimad Bhagavatam. Поэтому необходимо всегда слушать Шримад Бхагаватам. Supatan, study very carefully. Очень внимательно его изучать. Again and again and again. Вновь и вновь. You all please study Shrimad Bhagavatam again and again. Пожалуйста, вновь и вновь изучайте Шримад Бхагаватам. I think during the communist period there was only one newspaper, Pravda. Я думаю, что во время Советского Союза в коммунистическую эпоху была только одна практически газета «Правда», which was all lies. которая на самом деле была не правдой, а ложью. But this is the truth. Но вот это правда. Satyam, satyam, punah satyam. Again and again we should say, this is the truth. Вновь и вновь мы должны говорить, что это правда. Именно это правда. Satyam param. Shrimad Bhagavatam is the topmost actual truth. Шримад Бхагаватам — это настоящая истина. So, tad shrinvan supatan vicharana paro. We should apply our intelligence to understand the subject matter. Мы должны использовать свой разум, чтобы понять это Писание. In this human form of life, by the grace of Bhagavan, we have some intelligence. Обретя человеческое тело по милости Господа, у нас есть какой-то разум.
So we should apply that intelligence to understand the subject matter of Bhagavatam. Должны использовать этот разум, чтобы понять темы, обсуждаемые в Бхагаватам. You find so many we find so many scholars, they spend their whole life studying Shakespeare or Tolstoy or some mundane authors. Есть много ученых, которые посвящают свою жизнь изучению творчества Шекспира, Толстого, других писателей. But better study Shrimad Bhagavatam. Но гораздо лучше изучать Шримад Бхагаватам. What will be the result of that study? И каков результат этого изучения? Vimochan naraha. You will go back home, back to Godhead. Мы вернемся обратно к Богу в духовный мир. So the devotees, their life is based on Shrimad Bhagavatam. Жизнь преданного основана на Шримад Бхагаватам. Prabhupada said we should make this Bhagavatam our lives. Прабхупада говорил, что мы должны сделать свою жизнь неотделимой от Бхагаватам. Of course, we have no access to Bhagavatam except through the devotee Bhagavat. Безусловно, единственный доступ к Шримад Бхагаватам — это через преданного Бхагавата. There are two kinds of Bhagavat. Существует два вида Бхагават. There's the book Bhagavat and the devotee Bhagavat. Книга Бхагаватам и преданный Бхагавата. I can say that. Ek Bhagavata Baro Bhagavata Shastra Ar Bhagavat Bhakta Bhakti Rasa Patra. There are two kinds of Bhagavats. One is the book that is considered superior. Есть два Бхагавата. Первая книга, которая считается высшим. And the other is the person Bhagavat, the devotee who is the receptacle of bhakti ras. И второй Бхагаватам — это преданный, который является вместилищем бхакти расы. Shrimad Bhagavatam is a book of philosophy, but ultimately it is a book of rasa. Шримад Бхагаватам — это философское произведение, но в то же самое время это произведение раса. Pibata Bhagavatam Rasa Malayam. We are enjoined to drink the nectar, rasa of Shrimad Bhagavatam up to the point of leaving this body throughout our lives. Нам предписано пить этот нектар, эту расу Шримад Бхагаватам до конца своих дней, до того момента, когда мы оставим тело. But we also have to hear Bhagavat from the devotees who are the receptacles of that rasa, who are experiencing, enjoying that rasa. Но кроме этого мы должны слушать Шримад Бхагаватам от преданных Бхагават, которые являются вместилищем этой бхакти расы. Now this verse I just quoted from Chaitanya Charitamrita says that the big Bhagavat or the major Bhagavat is the book. Вот в этом тексте, который я только что процитировал, этот текст из Чайтанья Чаритамрити, говорится, что существует большой Бхагавата, то есть книга. Why is that? Почему книга названа большим Because Бхагаватом? one can only be a Bhagavat if he bases his life and his teachings on the book Bhagavat. Потому что можно стать преданным Бхагаватом только если вести свою жизнь в соответствии с этой книгой Бхагаватом. So the person Bhagavat is only understood in relationship to the book Bhagavat. Поэтому преданный Бхагават, он неотъемлемо, неразрывно связан с этой книгой Бхагаватом. But then again, the book Bhagavat cannot be understood unless it's taught to us by the person Bhagavat. Но с другой стороны, невозможно постичь книгу Бхагаватам, если не слушать ее от преданного Бхагавата. Just as you're all immersed in the nectar of Prabhupada Katha from Shruta Kirti Prabhu. Например, все мы погружены в океан Прабхупады Катхи, который раскрывает нам Шрута Кирти Прабху. Which hearing about how Prabhupada lived and acted at every moment, we understand how the teachings of the Bhagavat, they're brought to life by the person Bhagavat. Слушая о том, как Прабхупада жил, как он поступал в каждую минуту своей жизни, мы понимаем, как преданный Бхагават воплощает в себе учение Шримад Бхагаватам. So actually Prabhupada said that the person Bhagavat is more important than the book Bhagavat. На самом деле Шрила Прабхупада говорил, что личность Бхагавата важнее книги Бхагавата. Which appears to contradict the statement of Chaitanya Charitamrita. Что на первый взгляд противоречит утверждению из Чайтанья Чаритамриты. But both are true because everything is possible in spiritual life.
Но в этом нет никакого противоречия, потому что все противоречия, они объединяются в духовной науке. The person Bhagavat is more important than the book Bhagavat, in as much as we have no access to the book Bhagavat except through the person Bhagavat. Личность Бхагавата важнее книги, поскольку нам закрыт доступ к книге Бхагаватам, если нет преданного Бхагаваты. Once a devotee asked Prabhupada, why is the person Bhagavat more important than the book Bhagavat? Однажды преданные поинтересовались у Прабхупады, почему личность Бхагавата важнее книги Бхагаватам. Prabhupada said, because he can pull your ear. Прабхупада ответил, потому что он может тянуть вас за ухо. In other words, you can read the book and say, yes, yes, very nice, and put it on the shelf and do whatever nonsense you like. Другими словами, человек может прочитать эту книгу, сказать, да, все замечательно, положить ее на полку и продолжать совершать глупости. But the person Bhagavat, he won't let you, at least if you're around him, he won't let you do all the nonsense. Но личность Бхагавата не позволит вам совершать глупости, по крайней мере, если вы находитесь в поле его зрения. So both are required. Поэтому необходимо наличие обоих Бхагават. Sometimes devotees ask that why some of Prabhupada's disciples are still engaged in devotional service and others are not. Иногда преданные задают вопрос, почему некоторые ученики Прабхупады продолжают заниматься преданным служением, а другие нет. So there could be many answers to that question. На это можно по-разному ответить. But in the context of today's verse, we can understand that because those who are not sufficiently taking in the philosophy of Shrimad Bhagavatam. Но в контексте сегодняшнего текста мы понимаем, что те, кто недостаточно понимают философию Шримад Бхагаватам, and those who are not sufficiently dedicated to, or for one reason or another, not getting the mercy of the book Bhagavat. И по той или иной причине недостаточно получают милость от этого произведения, от книги Бхагаватам. Then the mercy of Bhagavan may at least temporarily be suspended in their lives. Тогда милость от Бхагавана может прекратиться, возможно, на какое-то время в их жизни. So we have to take book Bhagavan and person book Bhagavat and person Bhagavat both very seriously. Поэтому необходимо со всей серьезностью относиться как к книге Бхагавата, так и к личности Бхагавата. This series of verses in which this verse today we're reading, this describes the progressive advancement of a devotee. В серии текстов, один из которых мы сегодня прочитали, описывает прогрессивный путь продвижения в сознании Кришны. Progressive advancement means that it's discussing those devotees who are not paramahamsas. Само понятие прогрессивное продвижение подразумевает то, что имеется в виду преданные, которые не достигли совершенства, не парамахамсы. Shrimad Bhagavatam is especially relishable is only properly relishable by paramahamsas. На самом деле, по достоинству оценить и насладиться Шримад Бхагаватом могут только парамахамсы. But it's also meant for persons who are aspiring for pure devotional service for the Paramahamsa stage. Но также Шримад Бхагаватам будет полезен и тем, кто стремится достичь этого уровня парамахамсы. So those who are aspiring to be pure devotees, they must regularly hear Shrimad Bhagavatam. Поэтому те, кто стремятся стать чистыми преданными, должны регулярно слушать Шримад Бхагаватам. And fully engage in devotional service under the direction of a Bhagavat devotee. И полностью посвятить себя практике преданного служения под руководством личности Бхагавата. And then nashta prayeshu abhadreshu. Gradually the dirty things in the heart can be destroyed. И тогда постепенно, со временем, скверно в сердце будет исчезать. By the grace of Krishna himself. По милости самого Кришны. Who personally takes charge of cleaning the heart of a devotee who is satam, who is sincere and serious. Который сам берет на себя труд очистить сердце человека, преданного от скверны, того преданного, который искренен в своих намерениях. So there are so many dirty things in the heart. В наших сердцах очень много скверны. Kam, krodh, lobh, moha, all these lust, greed, anger, etc. Все вот эти элементы: вожделение, гнев, зависть и так далее. Kam, krodh, lobh, moha, madadi, abhishta, eshabnachare, kishe, pabe, radha, Krishna. Bhakti Vinod Thakur says, as long as our hearts are absorbed in lust, anger, greed, envy, madness and illusion,
then how can we attain to Radha Krishna? Бхактивинод Такур говорит, до тех пор, пока в нашем сердце есть вожделение, гнев, зависть, иллюзия, безумие, как мы сможем достичь Радху и Кришну? Krishna consciousness is in the beginning stages, which take some time. That is a process of cleaning the heart. Начальной стадии сознания Кришны, чтобы пройти которой требуется какое-то время, это стадии очищения сердца. So for cleaning the heart, regular hearing of Shrimad Bhagavatam, hearing and study is essential. Для того, чтобы очистить сердце, необходимо регулярно слушать Шримад Бхагаватам. And service to the Vaishnavas, that is also essential. И служить вайшнавам. As Prabhupada said, we should make this Shrimad Bhagavatam our life. Прабхупада говорил, мы должны сделать Шримад Бхагаватам своей жизнью. That means not a hobby. Это означает, что сознание Кришны не должно быть для нас хобби. Nowadays there's much talk of take it easy. Сейчас много говорится о том, что не нужно быть чересчур фанатичными. Yes, don't be a fanatic. Не нужно быть фанатичными. Be yourself, be natural. Будьте таким, как вы есть, будьте естественным. So we agree, be yourself, be natural. Мы согласны с этим, нужно быть естественным. Be yourself means we are eternal servants of Krishna, so we should be ourselves and be natural by serving Krishna. Но быть естественным, быть самим собой означает быть вечным слугой Кришны. Поэтому мы и должны им быть. The idea of being natural and being yourself by indulging in illicit sex, meat eating, gambling and intoxication, that is the improper understanding. Если мы думаем, что быть естественным, быть самим собой, это означает есть мясо, вступать в недозволенные половые отношения, играть в азартные игры, принимать одурманивающие вещества, то мы заблуждаемся, это неправильное понимание. In conditioned life we are in a diseased condition. Материальная жизнь это подобно болезни. Therefore we have to follow the directions of the book Bhagavat and the person Bhagavat to become cured of the material disease. И чтобы вылечиться от этой болезни, необходимо внимать книге Бхагаватам и личности Бхагаватам. And as repeatedly stated in Bhagavad Gita, which is the preliminary study of Shrimad Bhagavatam. И как много раз повторяется в Бхагавад-гите, которую необходимо изучать перед тем, как изучать Шримад Бхагаватам. Which is also not to be, we shouldn't think a preliminary study, therefore not very important. It's also non-different from Krishna, very deep. Мы не должны думать, что Бхагавад-гита, являясь как бы азами духовной жизни, является чем-то неважным. So in the Bhagavad Gita, Krishna says, Duravrata, that those who are my devotees, they are performing devotional service with firm determination. Кришна в Бхагавад-гите использует слово «дритха-вратаха». Те, кто занят преданным служением, они исполнены решимости. So I can see your firm determination to hear Shrimad Bhagavatam by sitting in the rain, but I won't detain you any longer because it's getting quite heavy. Я вижу, что у вас есть эта решимость, поскольку вы готовы слушать Шримад Бхагаватам под дождем, но я не буду проверять дальше вашу решимость, потому что дождь усиливается. You have to stay healthy enough to go on serving Krishna. Мы должны сохранять здоровье, чтобы продолжать служить Кришне. So with all respects to Indradev, we'll finish there. Hare Krishna. Выразив почтение Индрадеве, мы закончим на